Посмотрим банку ближе. На сайте Plastol.com.ua я посмотрел, как различить оригинальную банку Plastol от подделки. На крышке указано серийный, серийный номер, ну то есть тут получается месяц изготовления, это июнь 2015 года, серийный номер, размер ванны, на которую используется этот акрил. Ну и сайт Plastol.ru Затем э, на сайте Plastol.com.ua я увидел, что надо обратить внимание, что этикетка должна быть цельная, не наклеенной, а напечатанная на банке. То есть это достаточно дорогостоящая печать. Тут указано, что, ну вот мне тоже привлекает внимание, что без вредных э, растворителей. Потом, э, действительно наливной акрил для реставрации ванн. Ну, с нашей целью мы такие ну наши цели такие же для реставрации ванны. Произведено совместно со Словенией, и вот мы убеждаемся, что производитель Пластол, то есть и тут и тут указано, что это именно компания Пластол. Дальше переворачиваем банку, здесь указано, что производитель банки Жакей, Жакей комьюа. то есть это все подходит, все правильно. Сам акрил я получал через Новую Почту наложенным платежом, оплачивал непосредственно. На самой новой почте. Это мне подходит, потому что я мог все это проверить и на новой почте тоже. То есть, вот как бы все. Я, я доволен. Всё. Спасибо вам большое за внимание. Будьте внимательны, тоже покупайте оригинал. Не пожалеете.